Здравствуйте. Сегодня в продаже появился автомобиль Hyundai Tucson 2019 года. Официальный автомобиль с сервисной историей, двухлитровым бензиновым двигателем и автоматической коробкой передач. Автомобиль в хорошей комплектации с бесключевым доступом. Кнопкой старт-стоп. Двухзонным климат-контролем подогревами сидений, подогревом руля. У автомобиля 101 тысяча километров пробега. Есть задние парктроники, камера заднего вида, Apple CarPlay. Если вас заинтересовал данный автомобиль, приезжайте к нам в виде автомобиля с пробегом. Наличие около ста проверенных автомобилей.